погиб в ато в боевых действиях наши чиновники вот берут на себя смелость отказываться и не признавать что они там воевали и что они именно воевали защищая украину как они могут брать вот на свою совесть такие решения я подала в суд суд признал факт что он там был признал факт участия в боевых действиях то есть факт признан но мне все равно отказывают объясняют тем, что не выдержана процедура. Да, процедура не выдержана, но у меня есть решение суда. Судимся дальше, пусть либо рассказывают, как менять эту процедуру, либо пусть уважают решение суда и присваивают нам, семье, статус погибшего в АТО. Мы получили решение суда МУР Нижнедепровского, все, наверное, помнят, в декабре месяце. Этим решением установили Факт участия в боевых действиях и установили факт гибели во время боевых действий в зоне антитеррористической операции. Вот, мы собрали кучу других всех остальных справок, которые предоставляли в суд, плюс это решение оригинал направили и написали, соответственно, с положением, которое регулирует деятельность комиссии, заявление, приложили все документы, попросили установить э, статус участника боевых действий посмертно Петрушова. На что пришел ответ февральский. О том, что они рассмотрели документы и приняли решение. Это решение зафиксировано в протоколе. А сегодня выяснилось, что это не решение было. Это просто вот они подумали и отписались нам. Но это зафиксировали в протоколе. Как-то вообще непонятно. То есть... В чем суть этой отписки была? Отписка в том, что нет закона. Ждите принятия закона, вот он принимается, принимается, а когда он примется, неизвестно. При этом же неизвестно, будет ли он регулировать вот эти правоотношения. Он еще не подписан президентом, не набрал чинности, и он не распространяется на те добровольческие формирования, которые не вошли в какую-либо силовую структуру. То есть на сегодня правый сектор, почему правый сектор, потому что у нас суд по правому сектору, он не входит, пока еще не входит ни в одну силовую структуру. Поэтому кроме суда решить этот вопрос ну, некому больше. Сейчас в делопроизводстве около 100 дел добровольцев, которые погибли, которые ранены. Мы видим от власти, что они говорят, что они упростят узаканивание этих людей, чтобы они получили статус. Ну, мы выигрываем суд, передаем потом комиссию, и комиссия это стопорит. На деле выходит просто ноль. Просто государство, власть это не дает сделать не хочет узаконить добровольцев. Я регулярно там бываю в Киеве, в межведомственной комиссии, я вижу одну вещь, которая не дает им работы. Нет человека, который бы умел принимать решения. Нет человека, который бы взял бы на себя смелость принять решение. К тому же, я все-таки надеюсь, что президент подпишет наш закон, вот тот, который мы разрабатывали, тот, который мы готовили и продвигали через межведомственную комиссию, вот, тот, который мы разрабатывали вместе с Комитетом Верховной Рады по участникам АТО и ветеранам. Вот. К нему мы уже прописали 4 положения, 4 изменения в положении Кабинета министров. Там, где прописано, что и добровольцы, и семьи погибших участников добровольческих батальонов получают статус.